Всем привет! Сегодня будем делать вместе с вами камин своими руками из картона. Если вам, как и мне, хочется как-нибудь необычно и уютно украсить свой дом, тогда это видео для вас. Для изготовления камина, а в нашем случае это будет мини-камин, нам необходим картон. Мы начнем сначала делать нижнюю часть камина, то есть его основание — это ножки. Поскольку готовых коробок у меня нет, я буду делать ножки-столбики сама. Для этого я беру картон и примерно буду выстраивать саму коробочку. Основная большая часть, самая широкая часть моей коробочки будет 12,5 сантиметров. Боковая часть одна будет 6 сантиметров. Также боковая еще одна часть еще 6 сантиметров. И задняя стенка будет тоже 12,5 сантиметров. Для этого мы берем рулетку либо линейку, то, что у вас есть. Начинаем вычерчивать. Теперь аккуратно вырезаем необходимую часть для нашего камина. Если получится неровно, ничего страшного, так как мы всегда можем отрезать лишнее также ножницами. На прочерченных местах мы аккуратно сминаем картон, чтобы сделать места стыка и изгиба. Боковые столбики готовы. Теперь нам нужно определить, какая у нас будет ширина между ними, чтобы сделать заднюю стенку. Для этого у меня есть идеальный отрез картона, который был, видимо, из-под какой-то коробки. Ширина его составляет 34,5 сантиметра. Высота его 40,5 сантиметров. Высота чуть-чуть больше, чем мои ножки. Но это ничего страшного. В процессе склейки, после того, как мы все покрасим, я лишние детали и лишние сантиметры обрежу. Теперь для верхней полки камина мы берем и вырезаем полосу картона. Длина его будет где-то сантиметров 50. Ширина сантиметров 15, причем будет два изгиба, то есть верхняя часть полка и нижняя, которая будет закрывать столбики. Изгинаю картон в местах стыка, где будут склеиваться наши части. Мы начинаем отрисовывать наш фон, то есть выстраивать кирпичики. Я особо ровно не делала. Измеряем задняя стенка 34,5. Высота стенки 40 с небольшим. Каждый кирпичик у меня примерно получился по 11,5, шириной по 6. Теперь, прежде чем раскрасить нашу стенку, нам необходимо аккуратно фломастером расчертить наши контуры каждого кирпичика. Непосредственно приступаем к покраске всех частей камина. Красить я их буду в 3 слоя. Первых 2 слоя будут красные. Последующий, самый последний слой, это будет смешанный красный с коричневыми цветами и контур черной краской. Краска у меня гуашь. Следующим шагом мы приклеиваем наши столбики
к задней стенке камина. Будем мы это делать с помощью скотча, заматывая в несколько слоев. Также я забыла добавить, что верхнюю полку камина мы также приклеиваем на скотч. Ну вот и готов наш камин. Украсила я его мишурой, елочными шарами и внизу положила светящуюся гирлянду. В темноте она переливается так, как будто это настоящие огоньки. Всех с наступающим Новым годом и пока-пока!